Ну что ж, продолжим. Чего я хочу? Не хочу понять, а что это вообще за знак вопроса здесь? Я понял. Ну, я уже согласился. Уже никуда не деться. Уже никуда не деться. Так. Пойдем по схронам. Мне интересно, что это... А, подожди, тут есть, тут есть. Тут где-то есть задание. Давайте же его найдем. Оно где-то наверху. Значит, мы пойдем наверх. А где-то тут можно же было, да, наверх подняться? О, вот здесь. Ой, что-то я как-то слишком наверх поднялся, судя по всему, да? Блин. Ну ладно, давай вниз тогда. А не могу вниз, бомб? Нет! Стой. Изи-пизи, мне кажется, ты очень эмоционально реагируешь на мой выбор. Это всего лишь игра, все в порядке. Так. Да, бывает и такое. Могу, умею, практикую. Так, подожди, а куда мне надо? Так я же вроде только что оттуда, игра. Что ты со мной делаешь? Игра, ты рафлируешь, я не понимаю. А, вот здесь можно забраться наверх. И еще раз. А, во, нашел. Здорово, чел. I'm Albert, and from what I hear, you're Aiden. You have quite the reputation, my boy. My boy. For boldly crisscrossing the city at night, as if it were broad daylight. You believe all that? At first, I didn't believe, because a pilgrim's always a guy with some kind of dark past. A bandit, a rebel, an outcast. But from what they say about you... I'm sure whatever you've heard is an exaggeration. Nonsense, my boy. I have something you probably don't come across all that much. Faith. Faith in you. Mm-hmm. I'd be careful with that. It's no time to be careful, my boy. I believe that your strength, determination, and courage are just what you need to retrieve priceless treasures before they are lost forever. Before mankind is plunged irrevocably into the intellectual and philosophical dark ages. So, your books, then? This isn't about dime store paperbacks, boy. I'm talking about the greatest works of literature ever created through the eons of human existence. The greatest thought pieces, philosophical treatises, works of romance, drama, and horror. All of which serve to illuminate and uplift humanity itself. Losing such a heritage would reduce us to cavemen. With no better way to express ourselves than through savage grunts as we scratch crude figures on walls. Sure. How can I help? Work with me, please, to find and secure these treasures. I've been researching the local private book collections. If I'm right, many priceless volumes may be found all around the city.
Of course, many of the dwellings are now infested by these horrible creatures of the night. That's where you come in. Here, take this list. Each title on it corresponds to one of the many facets of humanity. Fail to save them, and the diamond of mankind will dull and shatter like cheap glass. Remember, we are not simply creatures of flesh and blood, but also of mind and ideas. I am charging you with the salvation of the very spirit of man. Right. I'm off then. Как же мне нравится пафос, которым они дают задание. Вот что челик, который заведует курьерами, что этот библиотекарь, что художник, которому нужна была кровь бугая. Это просто восхитительно. Так. Это просто прекрасно. Так, ну что тут у нас? Раз, два, и все. Тю, всего-то два места. Сейчас в легкую сделаем. Кстати, заодно можно будет метро почистить. Хотя это лучше ночью делать. Ну ладно. Сначала я на схрон схожу. Что? Здесь есть еще какой-то квест? Да блин. А, не-не-не. Второй раз я на это не куплюсь. Ладно, давайте еще искать. И? А куда? А что? А как туда попасть? Как туда попасть? Ты что? Пустите меня в тюрьму. Я хочу в тюрьму. А, вот все. Все, вижу. Вижу, вижу. Ну-ка. You tricked us! Okay, Joe, come on. You'd look after your own ass if you were him, too. You'll have to excuse Joe. He went through a lot. The peacekeepers have methods for people like us. They say there's no electricity, but somehow they managed to find a battery they can connect to your balls. Shut the fuck up, Jack! I'd invite you in for tea and remembering old times, but you're the one who got us in here. So get the fuck out and let us rot in peace. That's right, fuck off. Ну да, мне жаль, я хотел им помочь, наверное, не знаю. I'm sorry it turned out that way. Sorry? What do we do with you, sorry? Whoa, what do you mean, word? Joe, you dumbass. The Pilgrim could still save us. Well, actually, how did you get here? Funny story. Not to everyone. So they lead us to the bazaar, probably to hang us. We enter a narrow street. I sense an opportunity. I hit one on the head, the other on the balls, and walk. Meanwhile, Joe got stabbed in the butt with a pitchfork. Couldn't sit for 3 days. I told you, shut your mouth! Okay, don't be such a delicate china. We went through the tunnel to the center. You know, with all the different perspectives and possibilities there. And what do we see? PK corpses. Man, there were so many of them. Mm-hmm. I say, let's take their uniforms and put them on so we can blend in with the crowd. And suddenly, one corpse starts to move. I look at it, and it's Ator. Boy, did I start to run. That's when the blue boys grabbed us and said they wouldn't let it slide. We were caught in the wrong place at the wrong time. Ну вообще да. As usual, our fucking luck. What's it gonna be? Will you help? Ну, давай подумаем. How could I save you? We're dehydrated as hell in here. They won't give us anything to drink. Well, I can take it, but Joe, help ease my friend suffering. Be human. I'm
guessing this isn't about clean water. We're yearning for moonshine. Killian. Oh, Killian ran the best. We had this bottle saved for a rainy day. Yep. Killian's legendary moonshine. The gas drip butterfly. You wouldn't bring it to us, huh? Ну да, давайте. Fine then. Where is this moonshine? It's in a safe, in a water tower in Old Villador. The code to the safe is 14. 14-8. No, not 8. I think 9. What the hell, Jack? The code is the year America was discovered. Take it easy, Joe. Take it easy. Oh, yes, exactly that year. Just as we discover Killian's moonshine, someone once discovered America. Oh, yeah. Okay. You'll definitely handle it, Aiden. Okay. The year of the discovery of America. I'll remember. Just hurry up, will ya? Who knows what time our farewell party's been scheduled for? Я уж думал, их придется вызволять из тюрьмы. Но благо, они всего лишь захотели бухнуть. Так. Ну, погнали в старый Виридор. Ой, нет, вот так. Старый Виридор, возвращаешься, как на дачу приезжаешь. Ой. Я еще выжившего убил. Блин, прости, мужик. Пожалуйста. Я не хотел. Фак. Ну вот это обидная ошибка. Я такие вещи не люблю. В играх, которые позволяют перезагружаться, я обычно перезагружаю подобные вещи. Да блин, как так? Ты не взять сообразие. Что поделать? Никто об этом не узнает. Not you, the bee. Just calm down. There are a lot of them. But I am prepared. What's that? Ointment. Wow. You know, she'll die now that she's stung. Works for me. She fucking stung me. Так, я это уже видел, по-моему, давненько. А че это у нас тут такое? А кто это у нас здесь? А теперь как твои дела, дружище? Мне даже как-то жалко их немножечко. Ай. Так, ладно. Где-то здесь должен быть схрон, блядь.
Да ты серьезно? Эйден, ты конченый? О, кстати, полицейская машина, ну-ка. Так, что нас здесь ждет? Бывает такое, да. А у меня Эйден, по-моему, забыл, как по стенам карабкаться. Прям как в старом Велидоре себя чувствую. Совсем еще юношей. Так. А, мне, наверное, в однопорку надо. Ну, вообще, я не виноват, что аутисты попались. И мне им просто не надо было попадаться, что я могу сказать. Че вы, первый раз в постапоке, что ли, живете? А что, а куда это был? Куда был этот трамплин, я не понимаю. Так, мне надо куда-то наверх, да, попасть. А нету здесь случайно этой? Я не вижу, не особо вижу. Эйден, что с тобой не так? Почему ты не запрыгиваешь? Все? У нас все хорошо, дружище. Что с тобой происходит, Эйден? Так. Вот, молодец, смог. Не смог. Но отсюда я как наверх-то не попасть? Ну отсюда я помню, может быть так. А, вот, все. Вижу. Я что-то этих платформочек вообще не видел. Давай. Жду тебя, дружище. Блин. И что? И где? А. О, господи. Так. А как это, подожди? Ну, допустим. В
Сработало. Ну и слава богу. Реактивная бабочка. Потрясающе. May it actually improve Jack and Joe's mood. Так, ну хорошо. С этим разобрались. Я не понимаю, он сейчас реально быстрее бежит? Мне почему-то кажется, что он быстрее не бежит. Вот, он, по-моему, точно так же сейчас по скорости. Че за бред? Он типа немножечко снизил скорость, потом снова увеличил. Hope it helps you. Oh, it will. Thanks. Just don't get caught drinking it. It'll flog you. They can go fly a kite now. Why's that? Doesn't matter. Thanks for the help. Take care, Pilgrim. You too. Может быть, они с этим сторгуются, как его? С Хуаном, и он их выпустит? Это было бы забавно. Так, ладно, да. Молодцы, ребята, молодцы. Так. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Книжки, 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 книжки. Любите ли вы читать книжки? Серьезно? Вот вы прям здесь? Вы прям уже здесь? Совсем потеряли страх. Грязные ренегаты. В двух шагах от... Что там происходит? Там у пацанов своя война. В двух шагах. От главной базы миротворцев. Устроили свою нору. Так. Ну, зато здесь есть образцы мутантов. Давненько я эту штуку не зачищал. Здорово. Мы идем собирать книжки. Так, где-то здесь у нас хрончик валяется. Выжил? Я походу не на том этаже. Ну да ладно. Надеюсь, тут есть проход на этаж ниже. А то получается, я совершенно зря зачищаю этаж от этих граждан.
Сейчас, по-моему, еще граждане должны прибежать. Сюда, вот он, гражданин! Не бегать в классе, сколько я раз говорил. Так. Что тут еще у нас есть интересное? Надо пособирать там ценности, вот это вот все, ресурсов, а то у меня совсем нету денег. Я голодранец. Вот, одежда, йогурт. То, что нам надо. Ну, видимо, как-то надо вниз спускаться, да? А, вот он, где схрон. Здорово. Ну, не слишком уж ты... Не слишком вы конспирируетесь, друзья мои. Мед и ромашка? И это весь схрон? Потрясающе. Так. А, и при том он еще и не обновляется. Просто восхитительно. Ладно, пойдемте книжку искать. Тут надо забраться повыше, да, я так понимаю. Что такая напряженная, эта музыка пошла. Мне прям не по себе стало. А, типа ночь наступила, поэтому такая музыка напряженная была. Жесть бы. Так, обожди. 10 метров. Проход должен быть где-то здесь, явно. Вот он. Нет, не он. Или он. А, мне вообще другой дом нужен. Видимо, где-то тут, да. Ну, успокойся. Сиди на жопе ровно. Так. Угу. Здесь надо именно найти книгу, да? Видимо, ее наказали. Своими криками, друзья мои, уже больше раздражаете, чем пугаете. Так. Где же наша книжечка? Где же наша маленькая? Где же наш кусок культуры? Где-то же он должен быть, правда? Вот он. Библия! Потрясающе! Ну что, ну... Логично, логично. Так. Окей, чапа... О, там наверху кто-то есть. Я хочу его. Отстань, отстань. Не знаю, что там за чел, но я хочу его себе. Как-то можно нам наверх подняться, нет? Игра, ну пожалуйста, игра, давай. Хорош. Так, ну и кто тут у нас? Господи, ты же около третьего уровня. Лошара. Что тебе надо? А тебе что надо? Какие неугомонные детишки. О, фига. Это чел типа покупки делал, смотри. У него корзинка.
для продуктов, и в нем люди человечиваются. Это был летун? Окей. Летун получил от меня втык. Так, что это за знак вопроса? Я забыл. А, я вспомнил, это, по-моему, этот. Это, по-моему... Ах, господи, как я забыл. Это арена, на которой мне нужно было с помощью ловушек забрать 100 зомби. И я ее выполнил. Точно. Или это было здесь. Или здесь. Я не помню. Но я помню, что сейчас ночь. А значит, мы наконец-то можем зачистить метро. Их называют прыгун или летун. Я понял. Потому что они прыгают или летают. Так. My dude. И мне вот интересно, где еще армейские дропы. Что-то их как-то я вообще не встречаю. Видимо, они на этих наземных ренегатов. Ну, может, он эволюционировал, теперь он умеет летать. А прыгун это же такой мелкий, ну, типа беленький, который обычно обитает в больницах. Их вроде прыгунами называют. Или нет. Или да. Или города. Так. Где метро-то? А, вот оно, метро. Метра, блин, ну недалеко. Наказан за то, что зомби. Тяжела жизнь бешеного. Даже побеситься не дают. В бинокль посмотри и найди грузы. Какие грузы? Где? Я не понимаю, о чем ты. Мне найти какие-то грузы? А-а-а, прикольно, не знал. Ну, залезай ты внутрь, баран. Запретная зона. Страшно? Второй уровень. Не страшно. Это кто это меня там такой может видеть? Мудачи. Мудачи меня видят. Так, окей. Пацанами разговор короткий. Их можно ногой замочить. А, или подождите, я могу вас вот так убивать, да? Не могу. Я забыл как, воу. Воу. Ништяк. Вспомнил. О, кстати, что у нас по этой штуке? О, офига, она мне почти полностью хп восстанавливает. Прикольно. Сейчас должны прибежать. А, два раза. А я жму и зажимаю. Понятно.
ошибся. Ну, бывает, бывает. Так, ладно, мне все равно сюда еще возвращаться, так что особо задерживаться на этих местах мы не будем. Ну, конечно же, там, где стойка администрации, мы задержимся. Каев. Каев. На самом деле, убивать их с двух ног вызывает примерно такое же удовлетворение, как и поражать F на упавшего. Вот ощущения плюс-минус те же. Ой. В целом-то насрать на них, правда же? Мне главное добежать, а дальше они все и так подохнут. А, я понял. Не-не-не, это так не работает. Все? И вон еще один. Теперь все? Нет. Еще есть желающие? По-моему, больше нет. Нет или прекрасно? Нет или прекрасно? И? Какая неожиданность. Нам придется спуститься вниз. Кто бы мог подумать? Кто бы мог подумать? Куда? А, тут мне даже включать ничего не надо. До этого хотя включать что-то просили. Ой-ой-ой, ой-ой. Вонючая жижа, вонючая жижица. Так. Эйден, какой же ты аутист. Это просто безумие. Так. Давай посмотрим, что в сундучке. Так. Ой, что это такое? А, нет, просто застежка крепеж. Хорошо. Ага, двое в той стороне. Допустим. В целом нормально. Я понимаю, это неприятно. А в смысле? Давай, работай. Так, нет тут ничего такого? Нет ничего. Так, куда дальше?
Так. Господи, в самую жепу, ну в самую же жепу. За что вы так со мной? Вы еще забыли, что Эйден у нас тыковка безголовая. Так, и как мне туда попасть-то теперь? Эй! Вообще не понимаю. Вот, допустим, да. Эйден, пожалуйста. Мне надоели эти игры, Эйден. Можешь вести себя серьезнее? Если ты не будешь вести себя серьезнее, ты станешь зомби. Ты этого хочешь, Эйден? Хитрить. Все, наконец-то. Я понял, да. Сейчас, по идее, все зомбики должны умереть, и я должен собрать с них слут. Лут. Правда же? Так ведь и будет, да? Они же не просто исчезнут без лута. Я же получу с них лут. Игра же меня наградит за то, что я по-моему все сделал. Не прибегай к бессмысленной растрате ресурсов. Давай, игра, я в тебя верю. Давай. Нифига себе. Миротворцы тут вышку запилили. Хорош. Где? Вот. Кстати, третий ингибитор. Сейчас мы будем немножечко умирать. Не будем? Ну, в этот раз у него все нормально со здоровьем. Не стал строить из себя зараженного. Так. Ну хорошо. А в смысле, даже так они за. Я себя такой тупой овцой сейчас ощущаю. И все, мне теперь там ничего не взять. Ладно. Хорошо. Я все понял, игра. Я извлеку урок. Что это? Конченая тварь. Кстати. Горим ясно, товарищи.
Да, смотри-ка, я не могу их сжечь. Зато я могу их сжечь. Ты идиот. И что вы мне сделаете? Я на другой станции. Фиг дураки, а. А кто меня ударил-то? Он делать нехрен-то, а? Ну, это опыт, я так понимаю. Все? Они успокоились? По-моему, они успокоились, да. На этом говне можно качаться. Ударить? Ударить их, пока я свечу на них фонариком? Куда ж вы беретесь, скоты поганые? Главное, ладно бы что-то полезное с них можно было забрать. Так нет же. Пустые валяются. Мод. У мадам с собой были ценности. Мадам молодец. А, ну, кстати, да. Ты прав. Можно было действительно в них ножкой зарядить. Ну, это слабовато, слабовато. Хотя, не, слушай. Там этот фиолетовый трофей. Фиолетовый трофей — это Каев. Фиолетовый трофей — это мы любим. Это мы покупаем. Так, а еще мы любим книги. Кто это там такой? Ладно, давай сначала книжечку возьмем. Окей, окей, сначала книжечку. А вот книжечка. Вот. Сказки Андерсона. Какая прелесть. Блин, а теперь я не знаю, хочу ли я туда. И вообще, смогу ли я туда. Туда, наверное, с другой стороны надо проходить как-то. Так что бог с ним. Главное, что мы нашли сказки Анса. А, я могу и так добраться же, правда? С помощью очень быстрого перемещения. Что там по времени, кстати? Ох, уже 5 часов. Но мы еще посидим. Мы еще посидим так, как нам нравится. Нам же нравится? Да, нам очень нравится. Очень нравится ходить, собирать Библии и сказки Андерсена. И приносить выпивку для двух уголовников, которые, по моему мнению, хотят сдать ее Хуану. Driscoll here, Hotshot. I've got some sick carriers and mail piling up. Wanna come help me clear it out?
Я воль. Я-то только с удовольствием. Сейчас, дайте я отнесу книги нашему библиотекарю. Так, по-моему, мне вот сюда. Да. Ой, она похожа на какую-то актрису. Она похожа на актрису, которая играла во времени мать главного героя. Прикольно. Here are your books. Not my books, dear boy. Our books. Humanity's books. The world is collectively sighing right now due to your efforts, and it doesn't even know why. This tale, your tale, will be the next great epic, and it's only begun. Ah, the Bible. I mean, well, that's like the book, right? Few books have shaped the world as profoundly as the Bible. Hans Christian Andersen and his fairy tales. Powerful stories of virtue and resilience. Children's tales, yes, but containing wisdom for all. You have just rescued the collective unconscious of the Western world. Thanks to you, the fire in the belly of humanity burns brighter today. Let's stoke it more, shall we? Thalia there is my associate. She helps me track the collections around the city. She will point you to the next locations as I catalog the books you bring me. Так точно. А можем ли мы вместе... Слушай, извини, но я люблю играть в игры один. Так что я все-таки предпочту насладиться соло-экспириенсом. Hi, Aiden. I'm Thalia. So... You're the pilgrim Albert told me is helping us rebuild humanity's library. I am. Albert's a wonderful man. I only hope others will appreciate what he's trying to do. We're not in the middle of the Renaissance, you know. Few people read. What about you? What about me? Do you read? Конечно, конечно читаю. Может, хоть ее можно будет заромансить, я не знаю. Not often. Then tell me what you think. Between the Bible and Hans Christian Andersen's fairy tales, which would you consider a better guide to human behavior? Ну давай обе. It depends on who you are and what you need to get by, doesn't it? Thoughtfully answered. Seems there's more to you than meets the eye. Да я такой. What meets the eye is да я такой. You're a breath of fresh air, Aiden. We must talk again next time you bring back books for Albert. Speaking of which, here are the locations of more books. Так, а как ее зовут еще раз? Талия. На всякий случай, чтобы... Ну, эта же игра не прощает ошибок, правильно? Как заромансить Талию? Что? Какой Mass Effect? А, Mass Effect. Точно, там же это синяя срань из Mass Effect. Нет, нет, нет. Как заромансить Талию? Dying Light 2. Путеводитель по скрытым романам. Так. Я уже ошибся. Твою ж мать. А, вот тут пишут... комментарии, что даже есть какие-то ответы неправильные, все равно можно будет заромансить.
Так. Ну ладно, теперь-то я буду отвечать правильно. Перезадим игру, пока сохранить. Так, ну ладно, давай попробуем. Пошли подгрузочки. Славные подгрузочки. Я не думаю, что это сейчас работает, потому что она же мне уже дала задание, значит, сохранение, скорее всего, было сделано. Я не помню такого, чтобы какие-то задания у меня не отображались после выхода из игры. Тем временем у меня, оказывается, вчера была круглая дата, 50 часов в игре. Ну, плюс-минус, я не считал, у меня на 50 видео накопилось. Так, ну-ка. Да, уже не сработало. Ну ладно, может быть, еще получится. Не будем опускать руки. И не будем опускать нос. Как выйти вот так? Хорош. Уважаю. Я вряд ли буду ее второй раз проходить, потому что, ну, я обычно теряю интерес к игре после первого прохождения. Если кажется, что мое прохождение — это то, как бы я проходил в принципе, и не нужно пытаться отыгрывать кого-то другого. Ты — это тот, кто ты есть первый раз. А может, и буду. У меня есть ощущение, что я сейчас куча деликов. Ой, не деликов. Кучу всяких доп. Заданий, кучу сайт-квестов и прочих-прочих штук выполню сейчас, и мне просто раз будет уже неинтересно играть. А ты можешь потом, после прохождения игры, за того же персонажа снова проходить игру? Ну, типа, за прокачанного. Или мне прям надо будет с самого начала все делать? Где я, блядь? О! Это удачно. Это я неудачно. Так. Блин. А куда дальше? А вот туда, наверное, да? Спокойно, ребята, спокойно, спокойно. Я просто ищу книжечку, ребята. Ну ладно, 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 давайте. Я уделю вам время, так уж и быть.
Так, подожди. А почему у меня фонарик не это не выделен? Он типа только ночью, что ли, работает или что? Ну вот он, да, здесь должен быть. Странно, фонарик не работает. Ну ладно. А, блин, я еще загрел других. А мне еще вниз надо? Нет, это не то. Вот она. Тибетская книга мертвых. Это у нас там что? Какому-то сионизм? Что-то приперся. Иди отсюда. Иди отсюда. Пошли вон, вас сюда не звали. У нас тут своя вечеринка. Он у тебя не поставлен. Да нет, не, подожди. Что значит не поставлен? Вот я его поставил вот здесь. Вместо вот этого вот всего. Нет? Разве нет? Вот же он, розовый фонарик. Он должен быть на этом. Как его? На колесике. Что не так-то? Да я понимаю, но вон он внизу. А, надо было покрутить колесико. Потрясающе. Окей. Все, базару ноль. Полное собрание Шекспира. Брать скорее. Шекспир для британцев, как Пушкин для нас. Так. А Велидор, насколько я понимаю, в Британии находится. Я могу ошибаться, правда, но... Мне почему-то так кажется. Или это все дело в Америке происходит? Что там по лору, не в курсе? Потому что я как-то... Не вдавался в детали. А чё там? Кто там? Как же меня бесит, что не сохраняется. Его там зомби пытается скушать, я не понимаю. Ладно, пойдем поможем братишке. Не за что, братишка, не за что. А, ну Америка так Америка, ладно. Сейчас, подожди, мне даже интересно стало. Где конкретно? Ты делать нехер? Ты седьмого уровня? Ну, у тебя что-то есть, по крайней мере. И на том спасибо. Так. Так, вот. Велидор. Или просто город. Последнее крупное пристанище раздираемого инфекции человечества между собственными войнами, которые справляются где-то в Европе. Так что нет, это не Америка.
Но и не обязательно Великобритания. Я понял. Просто где-то. Так. Ну, короче, непонятно, где это находится. Ну, давай, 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 давай. Вот так вот. Оп, готов. У тебя есть прием, который кидает зомби назад и влево. Назад и влево. Если не забуду, обязательно попробую. Так. Хорошо. Куда нам? Нам... Вот туда, вправо. И там у нас есть вентилятор, так что мы туда и пойдем. О! Воришки у нас тут. Жулики. Ой, музычка топ. Мне нравится. Мне нравки. Ну и где и куда? Нет! О, тут, кстати, где-то есть этот, как его? Гонка. Надо будет почекать. Так, а вообще нам сюда, правильно? Правильно. Вот у нас раз книжечка. 1001 ночь. А что это такое? Это, которая сказки, что ли, читала принцу? Шахерезада какая-нибудь? Не особо я разбираюсь, видимо. Muddy Grounds, ничейная земля. Вот это точно не знаю. О, что там происходит? Смотри, там мясо какое-то происходит. Забавно. А я тут книжки собираю. Такой я чернец. Ну что там у нас? А я вижу два. А, нет, господи. Второе понятно. Ой, какой там прикольный комедийный голос у Черика. Как у Дуримара. Окей. Так, ладно, сейчас дам книжечки и сделаю еще один перерывчик. Немножечко шейку разомну. После вернемся, еще поиграем. Я на сегодня не наигрался. Получается, да. После этого стрима я не смогу поиграть еще аж целых 4 дня. И это беда. Я все забуду к тому времени. Забуду, как пользоваться клавиатурой. Я очень быстро забываю такие вещи. Так. Ты здесь... Нет! Ух. Так. Сейчас, секунду. Что я должен ответить? Я должен ответить «Я».
Нет? А, к тебе, получается, надо идти. Ты found them. My research was spot on. Here we have the complete works of William Shakespeare. His stories are some of the most often retold and adapted in history. So universal were his themes. His tragedies were the most popular. Hmm. Are we humans drawn to tragedy? Something to reflect upon. The Arabian Nights. Originally 1001 Nights. A seminal collection of stories, folk tales, and songs that span a continent over several centuries. It is a melting pot of literature. Sometimes fantastical. Often violent. Not unlike life in our own city. More monumental achievements secured from destruction. Let's keep at it. I believe Thalia already has readied a new list. Так, а в смысле? Я ж тебе еще там две книжки дал. Мог бы их тоже прокомментировать. Как раз не прокомментировать те книжки, о которых я не знаю. Ну ладно. Hello, Aiden. I see you've brought back a collection of Shakespeare's works for Albert. Are you familiar with Romeo and Juliet? I guess. Tell me, do you believe in love? I mean, true love. The faded love of which Shakespeare wrote. Ну, тут говорится, что да. I'd like to think so. I just haven't seen a lot of it in my life. It's true. Even simple affection seems in scarce supply these days. But the hope, it's the hope that can make it possible. If not now, then later, as the fates decree. Speaking to you, Aiden, has once again been a revelation. I look forward to your next visit. It's a welcome break for me. For you too, I hope. Here's a new list. Как же это прекрасно. Ну, учитывая, сколько здесь ответов, мне придется сейчас попотеть. Думаю, этим мы займемся весь следующий час. А сейчас перерывчик.